Приехала машина Kia с такой проблемой, что коробка не, барахтит, шумит жестко и плохо едет. Механика. И вот пробила полностью. Болт упал сюда и все поцарапало. Все полностью, все поцарапало. Где этот длинный вороток? У тебя? И у меня. Полностью все раскололось. Где длинный вороток? Точно наверху. Корзина тоже испортилась. А у профиля там вороток где? Вороток. Шию. Большой. А вот здесь. Нашел? Вот да. Даже болты вот испортились. Такой удар только может, чтобы она согнулась.